Доброго дня, дорогие зрители! Меня зовут Мельниченко Игорь, руководитель магазина «Печи Мельника». Сегодня мы находимся в городе Сертолово у Сергея, нашего заказчика, где был подобран и установлен полноценный камин. В базе у нас получается каминная топка компании Nordflam Torn Lux с большим панорамным стеклом. Каминная облицовка же была полностью сделана из натурального камня, это мрамор Imperador Dark и кремоновые боковые вставки. Основание тоже было выложено плиткой, заказчик самостоятельно подбирал плитку, гармонично, интересно смотрится. По дымоходу, дом у нас полностью из газобетона, поэтому пожарной безопасности здесь было гораздо проще, у нас уже была готова вентшахта, поэтому мы просто поставили дымоход компании Теплов и Сухов диаметром 150 мм и вывели эту шахту полностью вверх.